В общем, всем привет. Вот там Димка идет сумку. Приветики. Подавилась. В общем, рядом, что ты идешь? Короче, мы сейчас идем на море купаться. И еще мы идем с таким шампунем мне. Сначала. Вот Димка вот так выглядит у нас. Вот такой вот. У нас красивый спереди. Если вот такой вот. Так. Сейчас я вам покажу свет. А давай, я видел, что я снимал. В общем, пахнет какашками. О, отлично, поссоримся. Иди нахуй, Дим. Мне сказалось? Да. Ты, блядь, ты мне сказал. Брат, мне кажется, это не мой. Ой, вот так красиво у нас тут. У нас такой летний вайб, мы идем вот так. Кстати, вот вышли из дома и даже не поссорились. Да, я хотел какую-нибудь херню говорить. Не надо. Это ежедневная практика. Это хуёвая практика. Я очень хочу, чтобы она поскорее утонула. Пиздец. Ну поэтому мы ходим часто на море. Я это снижение с Ильей скину, они за мной скоро приедут. Я их жду. Отдохнем вместе. Втроем. Всё, охуел. Дим, пиздец. Я тебя люблю. Так, я его нет, потому что он хочет меня утопить. Это шутка. Шутка, что ты меня любишь? А теперь гадай. Нет, я знаю, что ты меня любишь, поэтому у тебя не привет. Это не аптека, это как золотое яблоко, только в уменьшенном формате. А, и прайс X3. Ну да. Ну там нормальный сухий шампунь, которым я пользовалась, я знаю. А то куплю, блядь, прелесть, которая мне просто волосы нахуй слипнет. Давай сюда зайдем еще, просто посмотреть. А там тоже самая херня, что и там. Да, только это больше. Ну да. А так я знаю, что это как улыбка радуги или магнит косметик, Ну, или, да, или подружка. Очень похоже, посмотри, это даже... Так, мы вернулись, мы вышли из этого магнит косметика, значит. И, ну, просто посмотрели там шампуни, и, в общем, там какие-то дебильные. Кстати, я сделала маникюр. Блять, опять на 1Х? Я что, тупая, что ли, какая-то? Пиздец. Вот такие ногти у меня, такая рука. Вторая точно такая же. У меня тоже, смотрите, какая рука. В общем, Да. все, мы заходим в магазин пока. А что? Нет, не пока. Я боюсь снимать местах таких. Пойдем? Мне кажется, нельзя снимать. Тебе скажут. Да? Ну, конечно. Блин, а тут что-то вообще не Ого, распределяется. за 53. Где? Так. Мы вышли из магазина вот этого дорогого. И там какие-то дебильные сухие шампуни. Дмитрий купил себе. Покажи. Не хочу. Покажи. Вот. Покажи. Сколько ты? 0,7? Нет, ты что, прикалываешься? 0,6. Ну ты что, прикалываешься? Дим. Ну, да мне стыдно, хорошо, я не хочу. Ладно, я купила себе вот такой вот сок. Я вчера его купила, очень мне понравился. Такой вот вкусный, очень насыщенный. Такой. Я вчера бугульму пил какую-то. Бугульму. Ну, Мы смотрели, алкоголь. Мы смотрели... Блять, это не так. Я шучу. Мы смотрели «Мстители», ну вообще в целом, вселенную Марвел. И это был крайний фильм, что мы смотрели. Тор начали смотреть. Иди уже нахуя, Валялся у меня в ногах. На пороге, блядь, вообще. Только домой вошел, сразу упал. Короче, мы начали смотреть Тора, и я что-то как-то подумал, блин, было бы забавно, если бы я немножко был пьяненький. Так и получилось. Представляете, я немножко поднапился. Сейчас, подожди. Куда мы идем? Немножечко поднапился, когда смотрели Тора, а потом начали смотреть «Мстителей». И я Лере, блядь, затирал почти весь фильм, что там вот такое, они такие классные, там такое. В общем, заебало немножко, да? Ну, подконец заткнулся вообще окончательно, ничего не говорил. А я подумал, что уже я не могу нормально разговаривать. Я, знаешь, что подумал в тот момент? Я такой, я подумал, блин, надо так сильно концентрироваться на том, чтобы сейчас выговорить что-то, поэтому просто начал молчать. Я вахаю. Нет, не потому что я сильно пьяный был, это просто потому что я устал. Это разговорки. От чего ты вчера устал? Вы весь день дома сидели, даже не выходили никуда. Ну все, хватит мне позорить. Я говорю, устал вчера. И точка. Ты какой-то красивый тип, такой якобы красивый. Что это? Ну, не знаю. Ну так, о чем стоим? Ох, что ты блогера. Просто, пойдешь. Блять, я не буду поднимать. Я в шоке с этого человека. Мне просто стыдно с него, честно. Я шучу, Дим. В общем, да, пока. Знаете, что я поняла? Что этот сок
со вкусом виноградной, почему виноградной, вишневой косточки. Понимаешь, о чем я? Да. Там не просто вишня такая дебильная, там вкусная вишня. И вот, пожалуйста, море. Море не со вкусом косточки. Море вообще очень невкусное. Невкусное, но, блин, там можно купаться. Красиво. Я боже, как красиво. Все классно. Все очень даже неплохо. У меня какой-то долбоёб там есть теперь. Ну, что, камера Вот, пишет. Посмотри, вот Смотри. так красиво. Поворачиваем. Опять один человек. Вот тупая. Вот. Только снимала всю дорогу. Я поняла уже. Там В общем. стройки, да. Это красиво. Кто-то въебался? Походу кого-то хлопнули. А мы... Кстати, не так душно. Ну, душно. Ну, нормально идем, Да, нормально. душно, но нормально. Ветра нет вообще. Вообще нет. Типа ветер с моря дул, это пиздешь, не дуло, не дуло. Да. Вранье. Ну, скорее всего, мы скоро будем дуть ветер. Ой. Дим, ну да, я же, блядь, снимаю эстетическое. Ребенка сняла. Дима спрятал свое пиво, типа он не пьет. Типа не моя. Ой, дай бутылку, Дим. Ты уже все выпил почти. Ну не все, ну да. А что ты кричишь на меня? Дим, поставь как-нибудь ее. Поставь мне дождей. Дима, если она упадет, я не виновата. Виновата. Ну да, немножко криво. Маленький камушек поставь. Время 2:15, мы посмотрели фильм один. Мы уже дома. Давным-давно. Я уже вообще монтирую ваш влог. Точнее, наш для вас. Вот, я хочу спать. Там еще пойдем спать. Просто я хочу вот это все сделать и лечь спать уже. Вот. Сейчас я в капкате все сделаю. Че? Ну, Дим! Вырежешь. Нет! Блять. А еще я купила вот такой стакан. Точнее, купила Дим. Точнее, купила Дима. Такой красивый. Вот. Он упал, поэтому разобранный. Вот. А на этом наш влог подходит к концу. К концу. Всем спасибо. Подписывайтесь, ставьте лайки. До новых встреч. Нет, Дим, мы не на работе. Подписывайтесь, ставьте реакции. Ждем реакции от вас обязательно. Ну, подписываться не обязательно, потому что это в Телеграме будет. Зачем подписываться? Куда не В подписываться? Инстаграме меня подпишитесь. Остановка. Я там еще эти подушки продаю. Охуенная тема. Инновационная, кстати. Всем пока. Пока. Пахнет летним вечером и никаких забот. Да, память не вечная, но запах я запомнил. Не путай грусть с ностальгией. Смешанные чувства нерастворимы, как жажда свободы. Я эти колонны разрушаю год за годом. Вдох и вновь. Мои легкие полны кислорода, и глубину души топлю на дне океана. Вижу край земли, а то, что около, не замечаю. Я бы протер очки, но я без призмы на глазах. Как-то все понятно было уже изначально. Брел из музыкалки мимо луши, не